Я Людмила Мутян. Добро пожаловать в медпункт. Здесь каждый вопрос о здоровье заслуживает внимания. Артериальная гипертония – одно из самых распространенных и коварных хронических заболеваний в мире. Именно этой теме посвящен Всемирный день борьбы с гипертонией, который ежегодно отмечается 17 мая. В Республике Молдова все чаще звучат тревожные сигналы не только о высоком, но и низком артериальном давлении. Гипертония и гипотония – два противоположных, но одинаково опасных состояния, которые могут серьезно повлиять на качество жизни, работоспособность и даже продолжительность жизни. Как понять, что это не просто усталость, а тревожный сигнал организма? Почему все больше молдаван живут с нарушенным давлением и даже не подозревают об этом? Можно ли справиться без врача? Риски самолечения? Об этом расскажут гости медпункта. В студии сегодня Людмила Рымбу, заведующая отделением семейной медицины Центра семейных врачей номер 5 Буйканы, и Анна Моисеев, доктор медицинских наук, ведущий научный сотрудник отделения артериальных гипертензий Института кардиологии. Да, мы приветствуем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, гипертония – одно из самых распространенных заболеваний, которые часто остаются незамеченных на ранних стадиях, но может привести к серьезным последствиям. Мы решили провести опрос, чтобы выяснить, насколько осведомлены молдаване о том, что такое гипертония, что им известно о признаках этого заболевания. Все ответы смотрим прямо сейчас. Ну, известно, потому что уже мы люди пожилого возраста. Мы в курсе, что это такое. Но это повышенное давление. Я с ней близко связана очень. У меня была операция на голову. Очень сложная аневризма, поэтому гипертония – это мое все. Принимаю 2 раза на день таблетки. И также давление с утра и с вечера меряю, записываю. Давление. Ну, последствия инсульт. Повышенное давление. Сосуды расширяются. Despre hipertonie n-am auzit. E un termen nou pe care nu-l cunosc. Ceva din medicină, ceva parmis cu tensiunea, inimă ridicată, ceva de gen. Știm multe. Ridicarea tensiunii Doar, arteriale. da, poate să buhnească niște nas, spitează. Ales pe căldură, dacă nu mai pur ceva în cap, părul negru și toate astea influențează să ridică tensiunea. Ничего, опасное что-то. Ну, в том плане, что во время жары опасно. Hipertonie, ridicarea tensiunii arteriale. Este și la persoane în vârstă, cât și la copii, și la maturi, la toți. Se ridică pe timpul de caniculă. Жена страдает. Я пока еще нет. Гипертония – это мое все. Я меряю его 2 раза на день, утром и вечером. Да, у моего мужа был инсульт. Вот тогда я была не информирована. Не знала, что это такое. Высокое давление, кстати, донор. И не сказали нам, что высокое. Он легко переносил высокое давление, пока не случился инсульт. Теперь под контролем все. Меряем давление, уже даже видно по лицу, покраснение, сразу же видно, что высокое давление. На таблетках. Я нет, я держусь. С наших нет. Nu, din rudele mele apropiate, nu. Nu. Am fost sportiv de performanță, am o inimă mare și la propriu și la figurat. Da, mama. E rău. Îi se face rău, el nu poate nici să meargă, nici nu amețește. Да, бабушка. Повышенное давление, одышка, когда жара. Mama soacră suferă de hipertensiune arterială. Ea măsoară regulat dimineața și seara, notează. Да, este responsabilă. Давайте разбираться, насколько верно определили наши участники опроса этот недуг. Что такое гипертония? Все-таки. Гипертония – это повышенные цифры артериального давления. Можем ли мы говорить о том, что эта болезнь как-то проявляется? И это очевидно? Или там существуют определенные этапы? Много времени это болезнь без симптомов. Человек может вести хорошо себя чувствовать, никаких симптомов, а когда проявляются симптомы, это уже поражение органа мышления, это уже идет гипертоническая болезнь. То есть вот так вот, сидя с вами, я сижу здесь такая красивая, подготовленная, а в организме что-то может происходить, чего я даже не замечаю. Так получается? Да, конечно. Да, совершенно верно. Не зря артериальную гипертензию называют во всем мире другими словами и молчаливый убийца, болезнь, да.
практически 70-80% больных с артериальной гипертензией являются асимптоматичными. Они практически редко проявляют какие-то специфичные симптомы. И даже если проявляются какими-то симптомами, такими как головные боли, головокружение, они не являются специфическими строго для артериальной гипертензии, поэтому больные чаще всего не обращаются. И когда и обращаются, это уже происходит, когда заболевание уже в результате болезни уже есть какие-то поражения органов мишени, какие-то осложнения. Вы назвали эту болезнь артериальная гипертензия. Это одно и то же, что и гипертония, насколько я понимаю. Ну, раньше в русскоговорящей среде медицина на русском языке, скажем так, эта болезнь была везде описана как гипертония. Уже на протяжении многих лет перешли на другое название, которое, в принципе, наверное, более правильное, потому что гипертония может быть связана с повышением давления как в артериальных сосудах сердца, так и в легочной артерии. Это легочная гипертония, легочная гипертензия. Это другое совершенно заболевание. Поэтому пришли к выводу, что нужно перейти на новую терминологию — артериальная гипертензия. Вы слышали еще один признак, с точки зрения участников нашего опроса, характеризует, давайте так, я буду называть гипертония, чтобы понимали наши телезрители. Но правильно я, насколько понимаю, да, артериальная гипертензия. О том, что возможно в любой момент кровь из носа, и причем не просто так, а, как сказал наш участник опроса, хлынуть. Это действительно так? Такое возможно? Конечно, возможно. Это является уже как осложнение. Когда является этот симптом, уже идет кризис, гипертонический кризис. Вот, и иногда чаще вот с этим симптомом выявляется и гипертоническая болезнь у многих пациентов. Я так понимаю, что это уже не ранней стадии. Конечно, нет. Не все Конечно, гипертоники могут давать носовое кровотечение, эпистаксис называют, так называемой медицинской терминологии. Не все гипертоники дают носовые кровотечения. Многие гипертоники могут всю жизнь страдать артериальной гипертензией и не дать ни разу носовое кровотечение. Чаще всего появляется оно при быстром подъеме артериального давления и при выраженном подъеме. Хотя есть часть пациентов, у которых носовое кровотечение может возникнуть и при повышении артериального давления, скажем, до 160, и тоже может возникнуть носовое кровотечение. Также может быть связано и с индивидуальной хрупкостью сосудов, которые входят в слизистой носа. И в связи с хрупкостью этих сосудов, плюс ко всему там повышенное давление повышается, поэтому и происходит разрыв этих капилляров. Давайте поговорим, насколько распространена гипертония в Республике Молдова. Вот если говорить конкретно о Центре семейных врачей номер 5, что происходит у вас на участке? Вот гипертоническая болезнь распространяется около 30% населения на участке. Они чаще всего выявляются у человека старше 40 лет, но бывает гипертоническая болезнь или повышенное артериальное давление и у подростков, и у детей, конечно, и особое внимание мы должны уделить и беременных женщин, потому что у них тоже можно появляться гипертензия. Подтверждаю на личном опыте. Да, у нас, наверное, чуть-чуть по-другому в моей практике обстоят дела, потому что я, в принципе, работаю в отделении артериальной гипертензии, где большинство пациентов страдает артериальной гипертензией. Чаще всего это к нам попадают не пациенты с артериальной гипертензией легкой степени, скажем так, первой степени тяжести, то есть более низкими цифрами давления. Чаще всего к нам попадают пациенты, которые длительное время страдают артериальной гипертензией, у которых возникли проблемы на первичных уровнях, то есть на уровне семейной медицины, на уровне оказания помощи в районе, у кардиолога по месту жительства, возникли помощью с контролем артериального давления. И вот для подбора
правильного лечения, для проведения необходимых исследований, для уточнения диагноза, потому что, в принципе, отсутствие контроля на большом количестве препаратов, отсутствие контроля артериального давления – это уже знак вопроса, что, возможно, есть какая-то причина, которая ведет к неконтролируемым цифрам артериального давления. Поэтому такая категория пациентов обязательно по всем рекомендациям европейским, американским, они направляются в специализированные центры исследования и лечения пациентов с артериальной гипертензией. Если описывать профиль пациентов, которые к вам попадают, можем ли мы говорить примерно о возрасте пациентов? Да, большинство пациентов, которые попадают, это пациенты, скажем так, старше 50 лет. Хотя в последнее время появилось, последние годы в связи с омоложением, скажем так, сердечно-сосудистых патологий, появилась и другая группа пациентов, которые раньше встречались гораздо раньше, это молодые, и 18, и 19, и 20 лет с артериальной гипертензией, то есть с повышенными цифрами артериального давления. В этом случае, конечно, очень важно в первую очередь исключить у молодых людей, исключить вторичные формы артериальной гипертензии. Это те всего лишь какие-то 7-8% населения, у которых есть причина стойкого повышения артериального давления, и при устранении этой причины пациенты полностью выздоравливают и остаются с нормальными цифрами артериального давления. Для этого, естественно, необходимо пройти ряд определенных обследований. Сейчас мы обязательно поговорим про диагностику. Чтобы не уходить далеко, вы обратили внимание наверняка, что все участники опроса говорили про жару. Есть ли сезонность у гипертонических кризов или это не Конечно, соответствует? есть сезонность у гипертонических кризисов. Это влияет смена погоды и перепад атмосферного давления. Весна тоже есть, когда просыпается природа, когда гормоны кипят. Для молодых организмов это только к пользу, но для пожилых людей это уже излишние для сосудов, и вот это влияет на повышение давления. Давайте перейдем к диагностике. Какие методы используются для диагностики гипертонии, как определяется степень гипертонии? Давайте поговорим об этом. Ну, в первую очередь, для диагностики первое и самое простое, естественно, это измерение артериального давления. Измерение артериального давления в первую очередь, куда попадают пациенты, это центр семейной медицины, это к семейным врачам. И уже при установлении высоких цифр, то есть первично, если у пациента зарегистрировали высокие цифры артериального давления, естественно, что нельзя поставить из-за одного единственного измерения, нельзя сразу поставить диагноз артериальной гипертензии. Необходим повторный контроль, то есть приход к семейному врачу. Таким пациентам обычно рекомендуется измерение артериального давления на дому. По последним рекомендациям Европейского сообщества по лечению артериальной гипертензии, качество этого исследования сравнимо с амбулаторным автоматическим измерением артериального давления 24 часа. Это вот эти манжеты, которые пациенты носят, и 24 часа автоматически происходит измерение артериального давления каждые полчаса днем и в течение каждого часа ночью. То есть качество, чувствительность метода сравнима. Пациент носит эту манжету, автоматически измеряет, либо пациент сам себе дома измеряет регулярно артериальное давление, ведет дневник пациента, где измеряет давление утром, вечером, и с этим дневником приходит на повторный контроль. В этом случае, естественно, намного проще врачу. Если этот пациент впервые диагностирован, то он видит динамику давления у него дома, потому что часть пациентов есть, у которых диагностируют так называемую артериальная гипертензия белого халата. Это повышение цифр артериального давления только в кабинете врача, и он только выходит, и получается, что нормализуется значение его артериального давления. В этом случае, если назначить
в тот же момент назначить лечение этому пациенту, мы, естественно, его нормальное давление, мы его снизим и приведем к гипотонии. Тогда его нужно будет срочно повышать, потому что пациенту однозначно будет нехорошо. Во избежание таких ситуаций обязательно рекомендуют либо автоматическое амбулаторное мониторирование артериального давления, либо мониторирование артериального давления самостоятельное пациентам дома и ведение дневника. Самостоятельное мониторирование, оно означает какой-то определенный образ жизни? Пациенты должны вести себя каким-то особенным образом? То есть я имею в виду, есть какие-то исключения, там, исключения спорта, там, я не знаю, танцев, или это не влияет? То есть Нет, не ведешь влияет. обычный образ жизни? Обычный образ жизни ведешь и просто измеряешь давление утром и вечером, рекомендуется обычно 2 раза в день, утром и вечером давление. И обычно ведут пациенты на бумаге, записывают утро, вечер, каждый день. И когда пациент приходит с таким дневником, как мы говорим, дневник пациента с артериальной гипертензией, мы видим четко, что происходит с давлением дома. Если это пациент уже гипертоник, который пришел к нам по причине того, что недостаточно того, что он принимает для того, чтобы поддерживать нормальные значения артериального давления, тогда нам еще легче, потому что мы видим, что принимал пациент, мы видим его значение артериального давления утром, вечером, и мы понимаем, что нужно добавить, либо добавить другой препарат, либо увеличить дозы уже имеющихся препаратов, уже принимаемых пациентом, для того, чтобы достигнуть оптимальных значений артериального давления. А как определить? Да, прошу. Я хотела бы добавить, что в Молдове существует национальные программы скрининга. И вот семейные врачи, они работают с протоколами, стандартизованные национальными протоколами. Называются ПЕН-1 и ПЕН-2. Вот этот протокол ПЕН-2, это идет как, чтобы мы выявили факторы риска у пациента, и мы должны мерить давление и работать вот с этим фактором риска, чтобы давление не появилось. И на ежегодный профосмотр у семейного врача делается измерение давления у каждого пациента и измеряется индекс массы тела. Тоже как скрининг идет и анализы крови на холестерин и на сахар. Это очень влияет на То есть это дополнительные исследования, которые помогают? Не дополнительные, это тоже идет как фактор риска для будущего развития гипертонической болезни. И в программе скрининга идет измерение холестерина и глюкоза, гликемия, сахарный диабет, да, и еще и делается тест про выявление деприндерилорночиви, вот вредных привычек. Это идет как алкоголизм и как курение. Есть тест Фаджерстрон, тест аудит, который делается у семейного врача. Он выясняет все эти факторы риска и работает с пациентом, чтобы эта болезнь не развилась дальше. Ну, сейчас вы назвали, по большому счету, категорию пациентов, которые входят в группу риска. Это первичная профилактика, в принципе, сердечно-сосудистых патологий, первичная профилактика сахарного диабета. И да, сердечно-сосудистых патологий сюда входит, что касается холестерина, это предотвращение ишемической болезни сердца и раннее выявление артериальной гипертензии. То есть работа над факторами риска, это первичная профилактика, что очень важно для того, чтобы в будущем дойти до снижения количества людей с вновь выявляемыми заболеваниями, так и снижения уровня смертности, вызванных сердечно-сосудистыми патологиями. Давайте поговорим про причины. Вот вы говорили уже вес, вы говорили вредные привычки, это то, что может спровоцировать, насколько я понимаю, привести. Вы говорили про холестерин. Что еще может стать причиной? Есть и факторы риска, которые модифицированные.
и немодифицированные. Вот немодифицированный фактор риска — это возраст, секс и наследственная генетика человека. Да? А модифицированные факторы риска — это избыточная масса тела, это уровень холестерина, уровень сахара в крови, это курение, употребление алкоголя, малоподвижный образ жизни. Эти все влияют на развитие гипертонической болезни. Если у человека есть один или больше вот этот факторов, мы делаем вот этот скрининг PN2 по протоколу, да, у пациентов 35 лет, с 35 лет. Семейная история какую роль играет во всей? Очень важно. Мы говорили, что наследственность это очень влияет. Очень большая вероятность, чтобы если были у родителей, да, если есть и другие факторы риска, если у тебя есть еще и ожирение, и курение, обязательно будет. Давайте вот мы разовьем эту мысль. Если действительно вероятность очень высокая, если, допустим, у меня родители, папа и мама страдали гипертонией, что мне нужно делать для того, чтобы профилактически как-то вот подойти к этому вопросу, сработать на опережение? Когда я должна начинать мерить свое давление? Просто работать над факторами риска. Просто держать в норме уровень холестерина, периодически измерять артериальное давление. Если оно у вас нормальное, то достаточно и раз в год измерять артериальное давление. А вот вы уже пошли вперед. Мы по этому поводу тоже провели опрос. Давайте посмотрим, что говорят наши участники опроса. Итак, как часто взрослому человеку нужно измерять артериальное давление? Давайте посмотрим, что ответили на этот вопрос участники нашего опроса. Ну, каждый день. каждый день. 2 раза на день. Да, да. Тетрадочка должна быть. Таблеточки принимать, понижающее давление. Ну, необходимо, конечно, если человек здоровый, это как его беспокоит. А если есть какие-то признаки по заболеванию с головой, то желательно, конечно, каждый день. Ну, допустим, я, если измеряю, ну, я его чувствую. А так практически в неделю раз меряем. Дома имеем аппарат, меряем. Наверное, раз 3 раза в день. Если взрослому, пожилому, пенсионеру. Eu măsor o dată la 1 an, la 2 ani, la 5 ani. Depinde. Cineva- Dar muncesc și acum. Aici e deosebirea, pentru că lumea a uitat să mai muncească. Vor zile libere, vor posturi călduțe la stat în sensul la întreprinderi de stat sau organizații statale și acolo ca să stea, nu să muncească. Ar și dori, da, cum spune soția, că dimineața seara, dar în cazul când n-ai posibilitate, n-ai stia, mă rog, când ai posibilitate. Așa socot eu. Dar așa, la noi lumea nu mai măsoară totdeauna, nu o să mai... Că la noi cum e doar așa, că astreacă. Ну, смотря какой диагноз, ну, может быть и раз в день. Все зависит от того, ну, какое в целом у него давление. În fiecare zi, de dorit dimineața și seara și la necesitate și chiar și la amiază sau, mă rog, câte ori este necesar. Dar de dorit dimineața și seara, asta obligatoriu. Давайте комментировать. Вот кто-то прям очень часто хочет и утром, и вечером, и каждый день, кто-то говорит раз в год. Наверное, в целом, наверное, правильно. Каждый по-своему выразил мысль. Просто если объединить все сказанное вместе, наверное, будет точно и правильно. Давление измеряется в зависимости от категории пациента. Если это здоровое население, если это здоровое молодое население, то достаточно измерения раз в год, достаточно 1 раза в год. Если это гипертоники, у которых контролируемое артериальное давление на фоне принимаемого лечения, то тогда достаточно при необходимости, только если чувствуют
скажем, головная боль, либо какие-то признаки повышенного давления при необходимости, естественно, и достаточно. Я своим пациентам, у которых мы доходим до целевых значений артериального давления, я им сама говорю, не надо спать с тонометром, потому что многие меряют чрезмерно, в излишке уже это становится. Это уже другая крайность Это получается. уже, да, это психологическое ожидание высоких цифр давления может опять же привести к этим же высоким цифрам давления. Поэтому я им говорю, радуйтесь жизни, у вас хорошее, отличное давление, самое главное вовремя принимать таблетки, и по необходимости можете раз в неделю измерить, видите, что хорошее, ну все, значит отлично. А в период подбора лечения, это, конечно же, 2 раза в день для того, чтобы, когда пациент приходит к врачу, для того, чтобы нам было в первую очередь понятно, достаточно доз принимаемых, достаточно количество препаратов принимаемых, достигли ли мы целевых значений. Это в первую очередь, а во вторую очередь, и что немаловажно, это дисциплинирует пациентов. Тогда, когда пациенты видят свои цифры артериального давления, когда они видят, что оно высокое, они, естественно, что более регулярно принимают лечение, они не пропускают прием таблеток, потому что они ждут, когда же они достигнут вот этого нормального давления, которое им, естественно, врач говорит, какое это нормальное. Да? Это дисциплинирует пациентов, это создает им какую-то привычку для регулярного приема таблеток, что играет немаловажную роль в будущем для, скажем так, высокой комплиантности к лечению, да, так, по-русски. Полноты, да, наверное? По-русски Полноты нет. Это комплиантность, так есть по-русски в медицине. Комплиантность к лечению – это регулярность приема, соблюдение всех назначений врача и длительность приема, то есть насколько он длительно принимает, то есть состоит из нескольких компонентов. Начать лечение, то, что назначил врач, принимать регулярно, то есть не сегодня принял, завтра не принял, насколько регулярно принимает пациент это лечение, и по времени, насколько длительно он принимает это лечение, что касается артериальной гипертензии, это постоянно нужный прием постоянных препаратов. Насколько длительно. Вот это весь цикл, это очень важно. Это важно для того, чтобы предотвратить развитие каких-то осложнений у пациентов с артериальной гипертензией. Людмила, когда вы ставите диагноз, какое лечение вы назначаете, как вы подходите к подбору лечения? У каждого пациента есть индивидуальное лечение. Лечение зависит от степени гипертонической болезни. Конечно, когда уже есть поражение органа мещения, обязательно нужно медикаментозное лечение, но для семейного врача очень важно, чтобы все началось с образ жизни менять у человека, выяснить те ситуации, те факторы, которые влияли на повышенное артериальное давление, и мы должны работать с ним, и мы должны результаты с этого. Да, если пациента у нас дислепидемия, когда есть повышенный холестерин, мы должны работать, чтобы это была норма, чтобы мы снизили. Когда есть избыточная масса тела, мы должны помочь этому пациенту посоветовать, как правильно нужно питаться, как правильно он должен принимать пищевую соль, не делать стресс очень влияет на давление, и когда у человека все это вместе идет и вместо лекарством, мы будем опции комплианса достигнуть эти результаты, которые мы хотим, и которые только к пользу пациенту. И он должен понимать, что только эти все вместе, не только лекарства, влияют на уменьшение уровня Да, волшебных цифры. таблеток не существует. Не существует, конечно. Мы должны работать в команде. В команде со всеми факторами риска. Единый пакет обязательного медицинского страхования. Какие возможности предоставляет пациентам с таким диагнозом? Если у пациента есть страхование, да,
он имеет вот все возможности для диагностики и даже для лечения этой болезни для длительной времени. Это идет скомпенсированные лекарства, которые он получает с семейного врача. Сейчас есть и e-речета, которые очень помогли нам и делает пациенту тоже очень комфортно, удобно пойти в аптеку с твоим персональным кодом и брать свои лекарства. Удобно, действительно. Я сама недавно попробовала этот метод. Врач выписал, я все сижу, она говорит, ну, собственно, хорошего дня вам. Я говорю, так а вы мне рецепт даете? Главное, чтобы пациент регулярно принимал лечение. И чтобы он понимал, что если принимал до нормализования цифры давления, мы не должны все не принимать лекарства. Мы должны принимать это лечение всегда, регулярно. Всегда это что означает? Весь остаток жизни? Конечно. То есть очень важно понимать, что существует период лечения, да, когда назначается один цикл, скажем так, лекарств, и остальное. Это когда необходимо постоянно для поддержания нормального давления, правильно понимаю? Лечение гипертонической болезни не существует. Мы должны держать под контролем цифры нашей артериальной давления. Это делается и с помощью лекарственных медикаментов. Когда пациент есть уже свою дозу и свои препараты, которые он должен принимать, и это поможет ему достичь цифры, которые норма, он должен держать это лечение до конца своих жизней. Это ключевой момент, да? То есть, вы чтобы понимали, есть очень маленький процент случаев, когда лечение артериальной гипертензии является краткосрочным. Сюда входят в первую очередь случаи вторичной артериальной гипертензии, если она выявлена на ранних сроках. Скажем, если идет речь о коарктации аорты, это сужение части аорты, которое ведет к повышенному давлению. У детей чаще всего начинается с детского возраста. Вот если этого ребенка вовремя диагностировать, если разрешить вопрос сужения этой аорты, это либо хирургическое вмешательство, либо эндоваскулярный метод лечения миниминвазивный, туда ставят стенд, то есть как пружина, которая раскрывает вот это сужение, расширяет, нормализует просвет в аорте, нормализует ток крови, соответственно, нормализуется артериальное давление. То эти случаи разрешаются, либо если причиной артериальной гипертензии является опухоль надпочечников, которая продуцирует избыточное количество либо альдостерона при синдроме Кон, либо метанефрины при феохроматостоме, доброкачественной опухоли надпочечников. При удалении этой опухоли, естественно, уже эта опухоль, нет гиперпродукции гормонов, нормализуется давление. Но чаще всего эти пациенты диагностируются обычно на более поздних стадиях, когда они уже в течение 4-5 и более лет гипертоники, когда это давление высокое. И что происходит, когда мы удаляем вот эту причину, которая непосредственно привела к высоким цифрам давления? Мы удаляем причину, но в течение этих лет уже активизировались и другие механизмы, которые поддерживают высокие цифры артериального давления. Получается, что мы действуем на одну причину, мы ее устраняем, но остальные механизмы поддержания высоких цифр остаются. Это так называемая остаточная гипертензия, артериальная гипертензия. Это то, что осталось уже в результате того, что не своевременно вмешались. И да, это остаточная гипертензия. Нужно лечить медикаментозно до конца жизни. Да, ну вот вы сказали, в течение 4-5 лет пациент не обращался. Можно в течение 4-5 лет не заметить эти симптомы? Конечно. Можно, конечно. Большинство гипертоников не чувствуют ничего, они асимптоматичны.
можно. Поэтому и чаще всего, когда мы уже диагностируем гипертонию, артериальную гипертензию, мы чаще всего уже находим поражение органов мишени, то есть те органы, которые страдают от высоких цифр артериальной гипертензии. И это, вы чтобы понимали, происходит не за день, не за два, не за неделю и даже не за месяц поражение органов мишени. Это обычно год и более. Поэтому и дается вот этот год, когда в течение года пациент должен появиться на профилактический осмотр однажды хотя бы в год к семейному врачу. И вот на профилактическом осмотре поэтому и измеряется давление, для того, чтобы своевременно выявить, для того, чтобы предотвратить поражение органов мишени и, соответственно, другие осложнения. Ну и очень редкий случай, когда артериальное давление, артериальная гипертензия лечится краткосрочно, скажем так, это так называемая стрессоиндуцированная артериальная гипертензия, бывает и такая, которая возникла остро на фоне стресса какого-то. Она может длиться неделю, 2, 3 и обычно требует лечения. И потом просто проходит. А как понимают пациенты, что просто проходит, что на фоне принимаемого лечения замечают, что давление слишком сильно упало. Все, значит, вышел из этого периода стресса. Но это очень редко, вы что понимали. Обычно гипертоники, у них просто на фоне стресса еще сильнее повышается давление. И появляется криз. И появляется криз, да. Ну и последняя категория, опять же, реже встречается, но есть артериальная гипертензия, возникшая во время беременности. Часто при родоразрешении, после родоразрешения нормализуется цифра артериального давления. И такой случай. Да, мы очень мало времени, у нас буквально 4 минуты до конца. Очень коротко давайте поговорим про фитолечение. Насколько хороши травы для того, чтобы лечить гипертонию? Только травы. Я травами не лечу. В принципе, ни в одной рекомендации, ни в рекомендации Европейского сообщества по кардиологии, по артериальной гипертензии, ни американские, нигде, ни в одной стране мира в официальных рекомендациях медицинских вы не найдете фитолечение, это лечение травами. Потому что травами вылечить артериальную гипертензию невозможно. Ее нужно лечить таблетками, ее нужно лечить постоянно, каждый день. Паузы в лечении делать не нужно, она не требует перерыва в лечении. Все, абсолютно все антигипертензивные препараты метаболизируются, то есть перерабатываются в почках и выводятся с мочой. Они не действуют на желудок, что пациенты говорят, у меня уже болит желудок. Они не действуют на печень, болит печень. Нет. Есть препараты, которые снижают холестерин, которые только при определенных условиях, при уже присутствующем поражении печени тяжелом, может привести к повышению печеночных проб. Но это происходит опять же редко. Да, потому что они перерабатываются в печени. И аспирин, который имеет влияние на слизистую желудка. Все. Остальное ничего. Поэтому всю жизнь, пожалуйста, и даже если выпьете стаканчик вина, нужно выпить и обязательно таблетку, потому что наши препараты не противопоказаны с приемом алкоголя. Ой, вы сейчас подняли настроение тем, кто нас смотрит. Вы часть стереотипов назвали. Я собрала немножко из того, что мне отправили наши телезрители. Гипертония – это болезнь только пожилых? Нет. Нет, конечно. А если нет симптомов, значит все в порядке? Нет. Всю передачу об этом говорим. Да. Гипертонию можно вылечить полностью? Нет. Так. Таблетки только портят здоровье, лучше народные методы. Вы только что ответили на этот вопрос. Если давление нормализовалось, можно прекратить лечение? Нет. Мы об этом тоже говорили. Гипертония – это не опасно. Опасно? Опасно, очень опасно. Потому что идет к инвалидности и к это влияет на инсульту, качество к жизни. инфаркту. И это самые сложные осложнения гипертонической болезни. И не дай бог пациенту такой жизни. Я надеюсь, что все, кто нас смотрели, мы убедили, что если они принимают лечение, то необходимо его принимать регулярно, постоянно, и перерыв делать нельзя. Те, кто себя узнали, наверняка, я очень надеюсь, обратятся к семейному врачу, чтобы все-таки как-то Абсолютно этот вопрос уточнить. Дама, огромное вам спасибо за то, что вы нашли время и ответили на мои вопросы и вопросы наших телезрителей. Итак, гипертония – это хронически повышенное артериальное давление. На начальных стадиях болезнь может не проявляться, но со временем может привести к серьезным проблемам с сердцем, почками и сосудами. Как проявляется гипертония? Головные боли,
соли, головокружение, усталость, шум в ушах. Но часто гипертония может протекать бессимптомно, что делает ее особенно опасной. Как лечится гипертония? Лечение включает применение препаратов для снижения давления, изменения в образе жизни, сбалансированное питание, отказ от курения, алкоголя, регулярные физические нагрузки, контроль давления с помощью регулярных измерений. Чем опасна гипертония? Если не лечить, она может привести к инсульту, инфаркту, почечной недостаточности и другим серьезным заболеваниям. Профилактика гипертонии, правильное питание, меньше соли, поддержание нормального веса, регулярные физические нагрузки, отказываемся от вредных привычек и, конечно, стараемся избегать стрессов. Регулярные медосмотры и контроль давления помогут вовремя выявить гипертонию и предотвратить осложнения. У меня это все. Увидимся через неделю во вторник. И помните, знание – сила, а профилактика – здоровье.